Мир вам! Вы слушаете «Чудо каждого дня» – библейское вдохновение от Стива Вебера. Ваше посвящение – это послание, которое вы распространяете без слов. У Марии был алебастровый сосуд с дорогим миром. Она помазала Иисуса как царя непосредственно перед тем, как он был отвергнут как царь. Не говоря ни слова, она провозгласила: «Ты помазанник, тебе следует поклоняться». А помните ли вы, что буквально означает слово «Христос»? Помазанник. Насмешники издевались над помазанником, надели на него терновый венец, избили, изранили, вырывали волосы и плевали на помазанника. Однако она помазала его голову прежде, чем на эту голову возложили терновый венец. Она почтила его прежде, чем власть имущие унизили его. Благовония полились на его голову прежде, чем его высмеяли терновым венцом. Она тем самым приготовила меня к погребению. Матфея 26:13. Возможно, Мария не осознавала, что делает, но ее любовь и посвящение привели к этому удивительному пророческому поступку. Царей помазывали, выливая елей на их головы. Мертвых помазывали перед погребением. Она сделала и то, и другое одним движением. Она помазала царя, который должен был умереть в качестве жертвы, чтобы одолеть смерть. Ученики все еще спорили о положении и величии. Они критиковали ее поступок, ведь всегда легче критиковать уже сделанное, чем распознать то, что необходимо сделать. Но Мария правильно и пророчески восприняла этот момент. Она сделала то, что могла. Любовь принесла ей откровение. Именно поэтому Мария сделала это. Ее духовное прозрение было удивительным. Глубокое посвящение часто позволяет увидеть гораздо больше, чем может открыть разум. Моя молитва сегодня: Господи, дай мне Твои мечты. Дай мне глаза, которые видят, что Ты делаешь среди смерти и греха, чтобы я мог привести свое сердце и поступки в единение с Тобой. Аминь. Спасибо за то, что вы есть. Вы настоящее чудо. Стив Вебер.